Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу представить вам мега полезную вещь. Цифровой таймер обратного отсчета. Таймер предназначен в основном для использования на кухне, но может пригодиться и в других областях. Итак, значит, таймер настраивается очень просто. Двумя кнопками производится сброс таймера. Кнопками SEC и MIN производятся установки начальных значений. Кнопкой старт включаем обратный отсчет. Таймер довольно громкий. Сзади имеет магнит для прилипания на металлические поверхности, холодильники, микроволновки и прочие. Также имеет подставочку. То есть можно ставить стоя.